Смерть Иисуса в нашем теле. Смерть Иисуса в нашем теле. Откройте, пожалуйста, Филиппийцам. Щитовидка, у кого щитовидка в зале? Пожалуйста, положите руку. Именем Иисуса я постановляю вам здравие, будьте здоровы и исцелены. Филиппийцам 3 глава, 10 стих. Филиппийцам 3:10. Филиппийцам 3:10. Я считаю, чтобы познать Его и силу воскресения Его и участие в страданиях Его, сообразуясь смерти Его. Я много проповедовал даже с этого места Писания. И много читал, много раз читал это место Писания. И вы тоже много читали. И первое, на что люди обращают внимание здесь, это слово, чтобы познать Его. Потому что если вы читаете эту главу, Павел говорит, что ради того, чтобы познать Иисуса, что он посчитал все за ссором. Все в понимании Павла, это не было что-то маленькое. Это было что-то много, что-то значительное. Допустим, он был очень уважаемым человеком в обществе. Он был доктором наук. Это не маленькое звание, правда? В свое время он был доктор юридических наук. И он состоялся в клубе или высшей эшелоне власти по имени фарисеев в то время. Это то же самое, что депутаты. Потому что они делали законы, они издавали законы, как парламент у нас. Аминь. То есть он был знатным человеком, он был важным человеком, он был грамотным человеком, и он возглавлял группы людей, которые закрывали церкви в свое время. Он закрывал церкви, он был ревностным даже в круге иудаизма, в их религии. Он был очень верующим человеком, он был очень большим человеком в обществе. Но когда однажды революция пришла в его жизнь, он вдруг осознал, что этого Иисуса, кого он гнал всю жизнь, оказывается, есть истинный Бог. Оказывается, что христианство, против которого он выступал все время, и он хотел закрыть все время, оказывается, что именно христианство, а не иудаизм, приведет людей к спасению. Оказывается, что иудаизм, где он жил и боролся, это всего лишь путеводитель к Христу. И когда он это осознал, братья и сестры, конечно, это не просто так, потому что Иисус сам явился ему. И все его стереотипы ушли, и он пережил спасение. И после того, как он познал Иисуса, поймите меня, человек, который всю жизнь боролся против христианства, против верующих, человек, который, всегда гордился его положением в обществе. Я человек грамотный. Здесь я депутат, я издаю законы. Он вдруг принимает какое решение. Вы знаете, какое решение он принимает? Считать все за ссор. Все то, что он достиг, все то, что у него было, когда-нибудь, считать это просто за ничего. Можно считать 8 стиха. Давайте будем считать 7 стиха, вернее. 7 стиха. Так? Филиппийцам тоже, 3 глава, 7 стиха. Но что для меня было преимуществом, вы слышите? То, что было для него преимуществом, то ради Христа я пошел щетою. Щетою ради Христа. Чтобы познать Христа, он посчитал, что было преимущество для него, щетою. Мало из нас может это делать. Мы наоборот, сегодня одеваем наши галстуки, мы говорим, я же такой, приходим в церковь, говорим, я не могу прыгать, и клопа, это дети так делают. Я крутой, я большой и важный. Но Павел говорит, нет, наоборот, то, что я посчитал, то, что для меня было преимущество, все мои звания и погоны или какое. Я посчитаю все, считаю. Так, 8 стих. Да, и все посчитаю, считаю.
ради превосходства познания Христа Иисуса, Господа моего. Для Него я от всего отказался и все посчитаю за ссор, чтобы приобрести Христа и найтись в Нем не со своей праведностью, которая от закона, но с той, которая через веру во Христа, с праведностью от Бога по вере. 10 стих, я на этом стихе проповедую. Чтобы познать Его, вот ради чего Он отказался от всего. Вот ради чего Он посчитал все за тщетою. Вот ради чего Он посчитал все за ссор. Чтобы познать Его и силу воскресения Его и участие страдания Его, сообразуя смертью Его. Ты, когда ты пришел к Богу, давайте просто истинно так. Ты получил откровение, твои глаза внутренние открылись или нет? Когда вы приняли Иисуса, вы не задумывались, где я был, почему я это не... Вы обрадовались вообще, что вы действительно познали Бога? Это было что-то, это было откровение для вас? Это было что-то знатное для вас? Вы благодарны Богу за это? Теперь слушайте. Для Павла, и я думаю, что Бог хочет, чтобы это было тоже для нас. Это познание Иисуса, это откровение, которое Он получил, было настолько большое, что Он говорил, Боже мой, что я делал в университете все это время? Чем я занимался всю свою жизнь сознательно? Что это превосходство, познание Христа, насколько было действительно превосходство, превосходнее все то, что Он имел, что Он говорит, что ради этого превосходства, познать Иисуса, я посчитаю все остальное за ссор. Вот. Сколько из вас, присутствующих сегодня на этом месте, действительно хочет познать Христа? И сколько из нас готовы сказать, я все считаю ссором, за ссор, чтобы познать Его? О! Какие тогда мы верующие? Сравните качество твоей веры с качеством веры Павла. Сравни качество твоей решимости с качеством решимости Павла. Он говорит, я все считал за ссор. Это не значит, что ты бросаешь работу. Это не значит, что если не будешь заниматься бизнесом, ты только будешь молиться дома. Это обозначает, что если надо будет, как сестра Ольга сказала, я все готов отдать тебе, Господь, только чтобы тебе служить и угодить тебе. Насколько твое действительно решение основательно до такой степени. Или сейчас начну выступать против тебя родственники, уже все, уже не до Бога, не до веры, не до церкви. Бог не проверяется. Поэтому твое решение с самого начала должно быть такое твердое решение, подобное на решение Павла. Что Господь, раз ты мне дал возможность познать тебе, то я тебе не буду знать на 10% только, или на 20%. Я лучше сделаю все, чтобы тебе познать вот уже на 100, на все 100. Нужно учиться в библейской школе, я пойду в Иисус Навин. Если я не могу учиться каждый день в Иисусе Навина, тогда я пойду хотя бы силу Божью по выходным. Чтобы познать и силу воскресения Его. Тебе интересно, как это Бог исцеляет людей без медицины, без ножей? Тебе интересно, как это Иисус Христос воскрес из мертвых в третий день? Как это произошло? Благодаря силе воскресения. Неужели это не интересно познать эту силу, которая преображала меня? Которая изменила меня из грешника, превратил в праведного. Как это не интересно познать силу, которая может вытащить человека из мертвых и дать ему жизнь опять? Чтобы познать Его и силу воскресения Его. Есть ли у вас это желание? Я думаю, что это чудесно. Каждый из нас должен делать все, что угодно, чтобы познать Иисуса на самом деле. Ближе. Я еще Его не познал достаточно. Я стараюсь каждый день. Я покупаю кассеты слышать. Я покупаю видео, аудио. Я читаю книги, я читаю Библию. Я углубляюсь, чтобы познать Его. И силу воскресения Его. Без силы христианство мертвая религия.
Besile христианство скучная религия. Besile христианство превращается в ритуал, традиции и в красоте и художественные демонстрации. Показуха. Поэтому нужно познать не только в сухого Иисуса, а и силу воскресения Его. Но не об этом я проповедую сегодня. Я проповедую сегодня о другом. Вот, все, о чем я говорил сейчас, да, чтобы познать Его и силу Его воскресения, все это знают. Ну, в принципе, может быть, не все знают, но все хотят, все это замешали в этом стихе. И я тоже замешал это раньше. Но вдруг, однажды, я читал дальше, в этом же 10 стихе, я говорю, что Павел имеет в виду здесь? Ну, не пойму. Чтобы познать Его, это понятно. И силу воскресения Его, это понятно. И дальше. И участие. И участие в страданиях Его. Не хочется это заметить. Не хочется это замешать. Бегом, пробегу. Не получается. Бегом. Прочитай. Какое дикое желание у Павла. Наверное, это только у Павла. Потому что он так гонял церковь, поэтому, наверное, он может участвовать в страданиях его. Но надо же подумать. Ты представляете себе, какие муки, через какие муки прошел Иисус, чтобы искупить меня и тебя от ада вечного. И здесь Павел молится, чтобы он участвовал в этом страдании Иисуса. Сообразуясь, не просто до определенного этапа страдания Иисуса, а вообще полностью участвовал в страдании Его, даже до той степени, чтобы сообщаться, сообразуя смертью Его. Даже если это нужно, чтобы это до смерти участвовал Павел, то он был готов это делать. И он даже молится об этом. И говорит, что Господь не только чтобы познать Иисуса, но чтобы познать, что такое Его страдание. Не только познать теоретически, но и участвовать. И быть сообразуемыми смертью Его. Боже мой. Больно, какие боли, какие страшные издевательства, какие поношения. И Павел не боялся этого. Короче, сегодня я хочу вам сказать, что каждый из нас, хотим, не хотим, участвуем в страданиях или должны участвовать в страданиях и смерти Иисуса Христа. Поэтому я проповедую сегодня на теме смерть Иисуса в нашем теле. В нашем теле мы несем порой смерть Иисуса. Мы сообразуемся смертью Иисуса каждый день и в Его страдания. Нужны. Мы должны подготовить себе к тому, чтобы участвовать. Не только чтобы познать Иисуса. Алло, братья и сестры, слушайте. Тем больше ты познаешь Иисуса, тем больше ты увидишь необходимость в том, чтобы участвовать в Его страдании. И, в принципе, нельзя познать Иисуса без Его страдания. Без того, чтобы сообразоваться с Его смертью. То есть вы не можете познать Иисуса полностью, не проходя Его пути. Не идти Его путем. Вы не можете познать Иисуса, не пережить, не переживая то, что Он пережил. Хотя бы частинку. Конечно, никто никогда не может пережить или попробовать, или испытать то, что Иисус пережил. Никто никогда. Но хотя бы частинку. Ты не можешь Его познать, если ты не будешь пережить то, что Он пережил. Аминь. Ты не можешь познать человека, если ты не пойдешь Его путем. Если ты не делаешь то, что Он делает. Если ты не будешь пробовать на себе то, что Он пережил. Аминь. И Иисус Христос написано, что научился послушанию через страдания. Он послушался волю Отца. Что такое воля Отца? Умереть за всех людей. Это он должен быть это делать через страдания. Вы помните, кто смотрел когда-нибудь фильм Иисус?
Videl kak его били, как на него плевали, как этим просто розгом, просто били его, просто издевались над ним. А мы сегодня, к сожалению, большинство христианства, мы даже не воспринимаем малейшие, не то что страдания, неприятности даже. Малейшие неприятности, мы уже начинаем жалеть себе. Почему мне? Перестань. Перестань быть ребенком. Перестань быть младенцем. Ты только подумай об Иисусе. Дочка ушла из дома, это самое, запил, или что-то, закололся. Уже ничего не хочу, уволили с работы. Ну, ерунда какая-то. Ты сравниваешь эти все маленькие, бытовые, человеческие, временные неприятности с тем страданием, которые за тебе, между прочим, нес Иисус. Если сказать правду, Иисус сам не должен бы сам нести это страдание. Он за тебя пошел. Это ты должен быть так страдать. Как он страдал. Он же не был грешный, это ты грешный. Это я грешный. Вот, то, что я должен быть понести, вот эти все страдания, эти все биения и издевательства, это надо мной должны были так издеваться. Это меня должны быть так избить. А он решил за меня пойти. Вот так и нести это все страдание ради меня. И теперь какая-то неприятность, или какие-то страдания, я уже плачу. Но думай об Иисусе. То, что любое испытание, которое у тебя есть сейчас, это еще не 1% из 100, который Иисус понес за тебя, который ты должен бы вообще понести сам. Ага. Это говорят здесь о земле. Не говорит вообще, не упоминает об аде еще. Ад вообще, это уже вообще страшное дело. Но ты уже полностью избавлен от ада. Ты уже никогда не будешь пробовать то, что какие боли в аду. А кто-нибудь из вас знает, что Иисус пошел в ад? Он побивал там. Ради тебя, чтобы ты там уже не побивал. Чтобы ты туда уже не пошел. Поэтому, братья и сестры, не важно, какие страдания или какие неприятности, через которые мы проходим здесь на земле, это все ерунда, это все ничего, абсолютно, сравнение с тем, от чего Иисус избавил нас. Вот почему он говорит, что принимайте, братья мои, когда падаете, принимайте, братья мои, с великой радостью, когда падаете в различные испытания и искушения. Ибо даже те испытания и искушения, через которые вы проходите, содействуют вам на благо. Скажи твоему соседу, всякие испытания, через которые ты проходишь, содействуют тебе на благо. Чтобы познать его и силу его воскресения, невозможно познать его без познания его переживания. Невозможно познать его и силу его, если мы не будем проходить через чего он прошел. Быть готовы, просто психологически, просто душевно, просто в себе быть готовым, что я готов через любую вещь пройти через, ради Иисуса. Если ты примешь такое решение, ты просто для себя прими это решение, что я готов через чего угодно пройти через, ради него, вот только после того ты сможешь познать его и силу его воскресения. А если ты такой, который в основном люди сейчас, что они делают? Приходят в церковь, так? И уже на следующий день хотят говорить на языках. На следующий день они уже хотят возложить руки на больных и исцелять, а потом все, чудеса и знамения, аллилуйя, аллилуйя. Христианство это не просто аллилуйя, аллилуйя, розовая пастель. Пастель, одетый, на кровать пастеленными розами. Это не христианство. Все время, нет. Алло? Ты не можешь познать силу его без познания, без участия в его страдании. Вы слушаете меня? То есть, Иисус говорит от Матфея 6:33.
Ищите прежде всего не силу Божью даже, а царство Божье. И правду его, праведности царства ищи прежде. Аминь. Что хочется праведности Божьей? Пришел в церковь, чтобы мой муж бросил курить или пить. Я только ради этого пришла в церковь. Я пришел в церковь только ради того, чтобы мои дети перестали колоться. Вот почему я пришел в церковь. Причем тут царство Божье, но познание правды его. Какие правды? Вообще нам не это интересно. Но поэтому ты и в обочине там закончишь. Потому что ты эгоист. В то время, когда Иисус за тебя умирает, ты говоришь, что ты только о себе переживаешь. Да прости тебе Бог. Поэтому и написано, ищите прежде всего. Чего? Царствие Божие и правды его. А ты начинаешь кому-то говорить о правде, о Царстве Божьем, что ты живи правильно, поступай тебе, ты не веди себя. А что он делает? Он обижается. Ты смотришь, в церкви обижается. Я не могу. Говоря ему, христианин тебя так не ведешь. Ты сообразуй с Иисусом. А он говорит, я вообще сюда пришел, чтобы только исцелиться. Ты что? Бог поругаем не бывает. Бог поругаем не бывает. Так что ставь твои приоритеты нормально. Пересмотри, переоцени твои ценности жизни. Аминь. Прежде всего, ты должен прийти в Богу, чтобы познать Иисуса. Чтобы познать его, того мужа, кто умер за меня. Представляешь? Того, кто отдал свою жизнь и пролил свою кровь, чтобы меня жизнь. Я хочу познать его. И силу его воскресения. Вот в этой силе я хочу познать эту силу, чтобы двигаться в него. И если для этого и ради этого мне придется через какие-то временные страдания пройти, пускай будет. Через какие-то временные неприятности, да будет так. Представляешь, сколько он понес за меня. Представляешь, сколько он пострадал за меня. За какие-то ерунды и страдания здесь не потерпеть или что ли. Потерплю что угодно. Только чтобы познать его. Буду участвовать в его страданиях. Буду сообразоваться с смертью его, если надо. Буду. Это мне не страшно. Пускай все плевают на меня. На него тоже плевали. Пускай все меня ругают. Пускай все смеются надо мной. Издеваются надо мной. Над ним тоже издевались ради меня притом. Еще говоришь, что тебе не стыдно, ты не стесняешься. Какое стеснение? Он прошел через улицу, через проспект, весь проспект этого Иерусалима, чтобы мои грехи искупить, а вы говорите, чтобы стесняться за то, что я исповедую его сегодня. Никогда в жизни. Буду на площади тоже возгласить о его славе. Чтобы познать его и силу его воскресения. Участие в его страданиях. Сообразуя смертью его. Хочешь ли ты познать его на самом деле? Это честно так. Что я сказал, что познать его, это значит принять решение. Не важно, через какое страдание его мне придется участвовать. Не важно, даже если мне придется сообразоваться смертью его, я только хочу познать. Я читал историю о том, как умерли все ученики, апостолы Иисуса Христа. Знаешь, что было? Все до одного, кроме одного, убили. Все ученики, все эти апостолы, все убили. Знаете, просто мучительной смерти. И я просто расскажу, как убили Петра. Когда поймали Петра, да, и хотели его убить, знаете, как они хотели его убить? Они хотели его распять, так как и распяли Христа, да. Знаете, что он сказал? Он сказал, нет, только не это. Не распните меня, так как моего господина. О, как он любит меня и умер за меня. Я не достоин умереть таким же образом, как он умер. Я прошу вас об одном только. Не висите меня так, как он висился. Переверните меня сверх ногами.
I razmite tak, ja nie nastaję umierać i wospeć. Я вам говорю, как Петр умер. Его взяли, не так, не вот так распяли, а его ноги вверх, его голову вниз, и распяли его так. И он сказал, только так. Он сам попросил, я не достоин умереть, как мой господин. Он говорит, какая это честь для меня, тоже умереть смертью крестной, как Иисус. Так что за честь? Посмотри, что ученики делали в Деянии апостолов. Когда их убивали, когда их били, когда их бросали камнями, когда их над ними издевались. Они радовались, что за имя Христа они могли это все понести. Деяния апостолов, 5 глава. Деяния апостолов, 5 глава, откройте, пожалуйста. Деяния 5, 40, 41. Деяния апостолов, 5 глава. 40 стих, 41 стих. Эта власть захватила их, арестовали учеников, апостолов. И 40 стихе, они, послушались его и призвавшие апостолов, вы слушаете, да? Они, это суд, их арестовали, это суд, о суде говорится. Суд, позвали апостолов, били их, представляете себе, били их, и запретившие им говорить об имени Иисуса, отпустили их. Они же пошли из Синедриона, радуясь, что за имя Господа Иисуса удостоились принять бесчестие. Представляете себе? Их били. А что значит били? Слушайте, смотрите все сюда. Тогда, если если суд принимает решение, Синедрион, бить человека, это как судебное постановление, их разделись до ноготы и привели на площадь. И их перед всенародно так, их нагими так били. Это за что? За то, что они проповедовали Евангелие Иисуса Христа. За то, чтобы это Евангелие дошло до меня и до тебя сегодня. И ты сегодня жалуешься, что какие-то неприятности, какие-то страдания за имя Иисуса Христа. Нужно прыгать за радостью. И после того, как их били так, их опустили, они пошли ликуясь и радуясь, что за имя Иисуса они могли принести и потерпеть такое бесчестие. Вот почему наша церковь должна радоваться, что на пастора идет такие атаки, и на церковь идет такие атаки. Мы должны вернуться к вере апостольской. Первоапостольской церкви. И радоваться, что я радуюсь за это на самом деле. Господь, я благодарю Тебя, что Ты доверил мне потерпеть от что-то чуть-чуть, от злословия, от каких-то невосприятия, от издевательства, какое-то маленькое за Тебя. Их запретили говорить именем Иисуса, но они сказали, что никогда в жизни мы не перестанем говорить об Иисусе. Вот почему мне говорят, мы не продлим вашу визу, мы выгоним вас, мы говорим, никогда в жизни. И работу Божию не закончится на Украине. Евангелие будет продолжаться. Вот здесь им запретили говорить об имени Иисуса Христа. Они говорят, делайте над нами, что вы хотите. Бейте нас. Но издевайтесь над нами. Сажайте нас. Но чтобы перестать говорить об имени Иисуса, никогда в жизни. Представляете себе, Он умер за меня. Он мне дал жизнь. Я не могу не ступиться за Него. Я не могу не говорить о Нем. Я не могу не проповедовать Его имя. Это то, что я пережил. Это то, что Он делает для меня. Он мне дал жизнь. И бьет меня, в конце концов. Я пойду к Нему скорее. Вот, поэтому, когда они их запретили, чтобы больше не говорить об имени Иисуса, в 40 стихе, так, в 41 стихе, они же пошли из Синедриона, радуясь, что за имя Господа Иисуса удостоились принять бесчестие. И всякий день в храме, каждый день, может быть, у них было собрание раньше, через день или что-то, но теперь
Даже после того, как и били, их запретили, мне говорили, Боже, об Иисусе. Именно тогда они начали еще больше. Каждый день в храме и по домам не переставали учить и благовествовать об Иисусе Христе. Это не ваша компетенция, мне запретить евангелизировать. Я был в комитете по делам религии там, на прошлой неделе, один из них мне говорит, это их КГБист там, и говорит, что тебе ни один иностранец не позволяет себе то, что вы себе позволяете сделать. Вы выступаете по телевизору, вы говорите все, как бы, кто вам дал власть править страной? Он говорит, что я вам не дам визу. Он начал такие вещи говорит. И когда мы пошли к министру, тот говорит, сколько лет вы живете на Украине? Я говорю, Советском Союзе, уже 11 год. Ага. Тот сразу КГБ сказал, что не важно, пускай вечность будет этой жизни, но проповедовать, заниматься проповеднической деятельностью мы вам не позволим. Я говорю, я просто молчал. Я говорю, надо читать Библию. Но это честь. Такой понести за имя Иисуса. Наоборот, надо радоваться. Наш администратор Галина была со мной, она начала говорить, представляете, вы меня видите, я была никто. Мой муж запретил меня выйти на улицу, а он закрывал меня в комнату, чтобы, я была настолько ужасная, я пила, и эта церковь дала мне жизнь, она сказала. И Юрий Иванович, наш президент церковного совета, говорит, убили мою жену, мои руки гнили, я пил, я уже потерял всю жизнь. И этот человек мне дал жизнь, я умру за него, если надо, он сказал. И они сказали, и Галина начала плакать. Я говорю, зачем плакать? Люди здесь, в Деянии апостолов, радовали за то, что они могли это нести за имя Иисуса. И продолжали проповедовать. Что значит, чтобы познать Его. И силу воскресения Его, участие в страданиях Его. Сообразуя смертью Его. Тем более на Украине это благодатное время. Бог просто двигается. Наоборот, то, что они боятся, это то, что произойдет. Бог поднимет эту церковь до такой степени, что хотят, не хотят, время придет, когда они будут приходить, прибегать сюда за советами. Хотят, не хотят. Так что вы только молитесь. И просто делайте то, что вам говорит, делайте администрация. Просто служите Господу и радуйтесь. Никогда не плакать, не надо плакать, или жаловаться, или переживать за то, что имя Иисуса. Если ты это делаешь перед Богом, Библия говорит, что нужно страдать не за то, что мы воры, допустим, или мы наркоманы, алкоголики, или страдать за то, что мы делаем что-то неправильно, мы нарушаем закон. А если мы страдаем за имя Иисуса, сказали, что именно тогда тебе надо радоваться. Давайте посмотрим Библию. В Библии полно таких примеров. Просто полно. Второе послание Коринфянам откройте. 2 Коринфянам, 4 глава. Чтобы познать Его. Не бывает познания Его без участия в Его страданиях. Не бывает познания Его и силу Его воскресения, чтобы не познать Его страдания. Чтобы не участвовать в Его страданиях. 2 Коринфянам. 4 глава, 8 по 11 стихи. С 8 по 11 стихи. Мы, это апостол Павел говорит и пишет здесь. Мы отовсюду притесняем. Или притесняемы. Да. Мы отовсюду притесняемы. Но не стеснены. Мы в отчаяниях, обстоятельства. Но не отчаиваемся. Слушайте, да? Какие сильные слова. Мы отовсюду притесняемы, но не стеснены. Мы тоже сейчас отовсюду притесняемы. Отовсюду. На Харьковском массиве не хотят дать нам зал в Дарнице, Ленинград, обещают, но Троещина говорят, что выгода. Отовсюду притесняемы. Но самое главное, не то, что вы притесняемы отовсюду, а самое главное, не стеснены. Видите, отовсюду притесняемы, но не стеснены.
В нашем духе мы не стесняемся. Мы не подавлены, нас жмут, подавляют нас, но мы не подавляемся. Мы не подаемся. И в духе мы сильны. Финансово. Знаете, сколько уже мы платим за аренду, что уже почти все наши пожитки идут на аренду. Мы уже лишние. Мы получаем, допустим, 5000 или $5 каждый месяц, и мы тратим где-то 8000 каждый месяц. Больше намного, чем мы получаем. Почему Бог должен поднимать бизнесменов? Уже в феврале месяца мы просто платим больше, чем мы получаем. На самом деле, но это то, что мы притеснены, но не стеснены. Мы существуем, мы будем равно проповедовать Евангелие Иисуса. Аминь. И мы в отчаянных обстоятельствах, но не отчаиваемся. Hello. Это в отчаянии обстоятельства, да. Если в обстоятельства смотреть, это отчаиваться. Но мы отказываемся отчаиваться. Это ни грамму не уменьшивает моего энтузиазма для Бога. Это не уменьшает моего порыва, моей энергии, моего желания проповедовать ни на грамм. Наоборот, это усиливает его. Всякое, что дьявол делает, всякое притеснение, всякое страдание, это чтобы познать его Божие. Аминь. И это чтобы ближе стать с Иисусом. Это чтобы больше делать для Иисуса. Аминь. И благодаря этому Бог спасает разных людей сейчас. Благодаря этим стеснениям Бог открывает двери проповеди везде в обществе, чтобы спасать больше людей. То есть ты должен научиться использовать страдания и притеснения в твою пользу Царства Божьего. Пользу Евангелия, чтобы больше люди наоборот слышали о Боге. Аминь. Это мы не имеем права жаловаться, мы не имеем права жалеть себе, мы не имеем права думать об обстоятельствах. Нет, просто откажись быть притесненным, откажись быть в отчаянии и просто думай о том, что Иисус понес за нас. Если ему над ним издевались вот так, если его били вот так, чтобы я мог жить, меня еще никто не бьет. Меня еще не посадили. Если посадят меня сегодня, я буду так радоваться. Больше времени я буду проводить с Богом. Камеры. И я знаю, что точно кто-то там покается. Научись, да? Научись использовать противные обстоятельства на пользу. Конечно, не посадят. Потому что мы еще будем спасать больше людей. Но я просто говорю, утрирую. Значит, если это понадобно, прими это с честью. Когда их били, их посадили, а потом выпустили, они сказали, слава тебе, Господи, что ты дал нам счастье. Принять участие в такой бесчестии. Принять это бесчестие за имя Иисуса. Они посчитали это за счастье. Я думал, что это позор. Сидеть в тюрьме. Но если это ради Иисуса, это счастье. И он говорит здесь. Мы отовсюду притесняемы, но не стеснены. Мы в отчаянии обстоятельствах, но не отчаиваемся. Мы гонимы сейчас тоже. Больше месяца мы не могли иметь ночную молитву. Но слава Богу, Бог открыл нам дверь опять. Аминь. Мы гонимы, но не оставлены. Мы не оставляем друг друга. Не лагаем, но не погибаем. Аминь. Пускай бил, но в духе. Потому что мы не плоть. Я есть дух. Я просто живу в плоти. Я сегодня живу в теле. Правда? Вы есть кто? Мы есть дух с вами. Поэтому если бьют плоть, пускай бьют. А дух тоже существует в это время. Аминь. Вот что они говорят, вот о чем Павел говорит. И первые ученики тоже прошли через это. В 10 стихе. Всегда носим в теле мертвость Иисуса, Господа Иисуса, чтобы и жизнь Христова
открылась в теле нашем. Слышите? Всегда носим в теле. В нашем теле мы всегда носим мертвость Господа Иисуса, чтобы и жизнь Христова открылась в теле нашем. Представляете себе, братья и сестры, это не только через эти все гонения ты можешь нести мертвость Иисуса в твоем теле. Вы когда-то были в компании, и вы хотите, чтобы жизнь Иисуса всякий раз, слушайте, всякий раз, когда ты хочешь жить так, чтобы жизнь Иисуса явилась через тебя, ты обязательно придешь в сопротивление с чем-то, столкновение с массой, с общественным мнением и с грешным миром. Допустим, если ты хочешь, чтобы Иисус явился, чтобы жизнь Иисуса явилась через тебя на работе, они тебя приглашают, давай попьем, будем пить, не принести зарплаты жене домой, а пить, все мы будем веселиться, а ты говоришь, нет, я христианин, я принесу свои зарплаты своей жене, я не могу пропить это. Они на тебе начинают говорить, ты что, ты какой-то темный человек, мужик как мужик был, каким ты стал, сектантом. Вот, все эти издевательства, которые ты получаешь, да, это уже есть смерть Иисуса в тебе. То есть ради Иисуса, ради того, чтобы явить имя Иисуса, ты поругаем таким образом. А это значит мертвость Иисуса, смерть Иисуса в твоем теле. Вот что обозначает, что мы всегда носим мертвость Иисуса в твоем теле. Допустим, если ты пошел в компанию и сказали, давайте будем пить за компанию, или рюмку, хотя бы рюмку, или две рюмки. Я не пью. Что, куда ты попал в секту? Вот эти все издевательства на тобой, эти все слова, да, ты поругаем ради Иисуса. Бог говорит, ради этого радуйся наоборот. Или в семье, или дома, тебя запрещают идти в церковь, может быть, или над тобой издеваются, или смеются, или даже бьют тебя, или даже тебя не дают что-то. Вот, что значит, что мы всегда, каждый из нас всегда, может быть, там в меньшем мере, может быть, кто-то в большом мере, может быть, кто-то в более видном плане, может быть, кто-то менее видном, менее заметном. Но если ты на самом деле живешь для Иисуса, если ты на самом деле хочешь, чтобы Иисуса жизнь явилась через тебя, ты будешь нести его смерть. В своем плоти, в своей теле. Это значит, ты будешь участвовать в его страдании. Потому что люди тебя не поймут. И это нормально считается. Hello? Радуйся, что ты можешь вот таким образом участвовать в страдании и смерти Иисуса. Хотя бы вот таким образом, маленьким смысле так. Аминь. Это норма. Это нормально. Потому что это мир парадокса. Представляешь, человек не пьет, не курит, не изменяет жену, приносит деньги. Ему говорят, что он болеет, что он ненормальный. А тот, который пьет с утра до вечера, не приходит домой вовремя, не приносит деньги домой, сказали, о, мужик как мужик, о. Мир парадокса, правда? Вроде бы, наоборот, его должны вообще с общества вытеснить. Наоборот, его принимают в общество. А тот, который говорит, я не пью, говорит, что там сектант какой-то, какой-то там. Куда-то он пошел, куда-то он попал. Мир парадокса. Ты говоришь, я раньше кололся, я грабил, я был позором для общества. А сейчас я служу Богу. Они говорят, ты что, уже не пьешь? Нет. Ты что, нельзя? Нет. А ты что, бабками уже не занимаешься? Нет. Ну, каким ты стал? Видишь? Потому что система этого мира, порядок этого мира, она все работает, спрограммирована, чтобы служить сатане. По системе сатане. И чтобы жизнь Христова открыла в теле моем. 11 стих. Ибо мы, живее, непрестанно предаемся на смерть ради Иисуса, чтобы и жизнь Христова открылась в смертном плоти нашей. Вот какая была жизнь для Павла.
Это была норма для него. Он не чуждался от этих проблем. Он не думал, что, это страшно все. Или, страдать за Иисуса, что это какой-то позор. Или, за что я делал, Господь. Может быть, я грешил. Где какой, Господь, покажи мне, где я грешу. Почему такие гонения пошли на меня? Нет. Гонения это нормально, с великой радостью. Принимайте, братья мои, когда падаете различные искушения. И все, что дьявол может делать для вас, самое худшее его атаки на вас, самое худшее его, борьбе против вас, он не пойдет больше, чем вашего плоти. Поэтому, когда сатана пришел к Богу, чтобы говорить и клеветать об Иове, Бог говорит ему, что ты можешь делать все, что ты хочешь с ним. Физически, собери его материальные принадлежности, прикосни даже к его плоти, если ты хочешь, но к жизни его ты не имеешь права. Потому что жизнь его закрыта во Христе Иисусе. Боге. Поэтому пускай дьявол делает, что он хочет. Максимум, это все страдания Иисуса, все то, что они могли делать для Иисуса, это в его плоти, в нашей тоже. Они могут издеваться над своим, все страдания эти только в нашей плоти. Но твой дух будет здравствовать в это время. Твой дух может просто усиливаться в это время. Твой дух может просто расти в Боге в это время. Когда твоя плоть. Все, что дьявол может делать, это просто плоть. Больше плоти, он никуда не пойдет дальше. Это я вам рассказывал, когда изнасиловали одну сестру из нашей церкви. Она мне так говорила, мне так понравилось это слово. И когда ее изнасиловали, она, конечно, там не слушала Духа Святого, совершила ошибку. Но она сказала, когда они это делали, просто Бог дал ей такие мысли. Ты все равно, они больше плоти, больше тела не пойдут, дальше не пойдут, потому что ты не есть плоть. А женщина, чтобы она знала, что она не есть плоть, это вообще откровение. Потому что все женщины думают, что они плоть только. А тут Бог есть говорит, что ты не есть плоть, ты есть дух. А это плоть, что плоть? Ну что плоть? И Бог дал ей утешение через это. Аминь. То есть, то же самое дьявол. Что дьявол, хуже, что он может делать, это прикоснуться к твоей теле, твоей плоти. Но твой дух может исцеливать. Галатам, давайте откроем 6 главу. Галата 6:17. Галатам 6:17. То есть неудобства, которые дьявол может устраивать нас, это только физические неудобства. Аминь. Обстоятельства там, болезни там, или какие-то неприятности там. Ну, все только внешнее, только физическое, и все. Галатам 6:17. Галатам 6:17. Впрочем, никто не отягощай меня, ибо я ношу язвы Господа Иисуса в теле моем. Это может быть в разной форме. Язвы Иисуса люди носят в разные формы. Но Павел, он не стеснялся об этом, что он носит язвы Иисуса, Господа Иисуса в себе. Алло? Ему не было от этого комплекс. У него не был комплекс от этого, что я верующий, и что я не могу собраться с вами на вашей компании, как вы. Я не могу вести себя, как вы ведете себя. Он говорит, я ношу в твоем теле язвы Иисуса. Значит, я не стыжусь об этом, это язвы Иисуса. Представляешь, что он понес за меня. За меня он понес смерть. И это крест, это проклятие все мои на неволе. Он стал проклятием ради меня. Он стал грешным, чтобы я стал праведностью. Чего тогда за него не пострадать? Значит, если это понадобится. Слава Богу. Наоборот, честь. Поэтому он заявляет всем повсюду, так что, чтобы вы знали, я ношу язвы Иисуса во мне, так что не отагатай меня. Ни мирскими делами, ни греховными делами, вы не можете отяготить меня. Я ношу язвы Иисуса. Это знак Иисуса. Знак Иисуса в моем теле все время. Знай, кто ты, знай, с кем ты. Тогда ты не подаешь в комплекс какие-то, или стеснения какие-то. Ну, не могу, Потому что ты знаешь, что идентификация Иисуса всегда с тобой. Ты тоже знаешь, с Иисусом везде. Это не важно, перед кем ты стоишь. Если я сегодня стану перед президентом, я скажу ему об Иисусе. Мне не будет стыдно.
Este on priglasit mi za stalom, ja скажу, что я могу пить с тобой со столом только Кока-Кола или Пепси-Кола. И потому что я ношу, я с Иисуса со мной. Дорогой, я был там, я был в клубах, я был в дискотеках, я жил эту жизнь. Но зато я знал, что я имею сейчас, благодаря Иисусу. Вот почему мне не стыдно жить за Него сейчас, понести все за Него. Мы все жили в миру, правда? Мы все тоже были там. То, что они сейчас, почему они зовут нас, мы тоже были, как и они. Но зато мы теперь свободны. В том и разница между нами и ними, что они не могут просто так вот освободиться, а мы свободны. Мы тоже не могли. Но теперь мы свободны. Любой из нас может пойти и написать завтра. Это любой может. Не тяжело. Любой из нас может пойти и спать с проституткой. Но кто не может это делать? И собаки это делают, понимаешь? Это не тяжело, грешить не тяжело. Это не героизм, понимаешь? Никакого героизма нету там, чтобы написать за компанию шампань или, как это, Marlboro курить. Ну, что это стоит? Но жить праведной жизнью, вот настоящий героизм. Жить жизнь праведности, вот настоящий героизм. Жить свободно от сигарет, жить свободно от табака, вот где героизм. Жить свободно от блуда и от бесчестия, от аморальности, вот настоящий героизм, вот праведность, которая делает Бога. Вот в чем состоится свобода. Не свобода грешить, не свобода, спать с кем хочет, когда ты не живешь зверь. А свобода, сказать, что нет, я женат на одной женщине, я буду верен ей до смерти, пока смерть нас не разлучит. Вот свобода. Они говорят, что не тянет. Нет, тянет, но я свободен от этого. Вот что такое свобода. Поэтому я благодаря Иисусу, это Иисус мне дал это такой подарок. Это Иисус мне дал такую свободу. Вот почему я ношу с собой, в своем теле язвы его. Никогда с вами не буду заниматься вот такими делами, понимаете? Аминь. Короче, поехали дальше. 2 Коринфянам опять. Не надо, у нас нет времени, уже второй час пошел. Будет телевидение сегодня, да? Запись. О, Боже мой, помоги. Еще будет запись после этой проповеди, так что я прибегу быстренько. Давайте откроем Евреям 5. Евреям 5:8. Евреям 5:8. Чтобы познать Его и силу воскресения Его, участие в страданиях Его, сообразуясь смерти Его. 5:8. Слушайте, очень интересно. Хотя Он и сын, Иисус, Он есть сын Божий, правда? Хотя Он и сын, однако страданиями навык послушанию. Написано, хотя Он и сын. Если Он сын Божий, Он больше тебя, Он твой старший брат, между прочим. Ты не больше него, не. Он первенец и сыновей. Вот, даже Он, будучи сыном, послушанию навык, именно через пострадание, Он научился послушанию. Не слушайте меня? Именно через страдание Он научился послушанию. Тем более еще тогда, еще как тогда. Если Он сын, Он был с Богом, Он жил у Него, Он был Бог. И через страдание, ему надо было научиться навык послушания, то тем более нам с вами. Аминь? То есть, неприятности, противящие обстоятельства, или страдания, или какие-то, это нормально для нас. И не плачь, и не жалей себя, и не устрой себя плачущий из-за этого. Аминь? И Он, хотя и сын, однако страданиями навык послушания.
Это значит, научился послушанию через страдания. То, что он страдал. Это значит, что он послушал Богу, когда он пошел на крест, хотя ему не хотелось этого. Но через эти все муки, через эти все страдания, он пошел все равно, он послушался Отцу. Алло, братья и сестры, во многом в нашей с вами истории жизни, чтобы слушаться Богу до конца, нам порой тоже надо в чем-то где-то тоже научиться послушанию через страдания. Аминь. То я ищу дисциплинировать. Допустим, вы иногда видите, что иногда ваш плод очень что-то иногда. Но вы говорите, что это нельзя, потому что я в христианин, так? И вы очень страдаете от этого. Ну, это неудобно, так? Вы так страдаете, да, так больно. Но вы знаете, что нет, я не буду, потому что это грех. Вот через эти страдания вы слушаетесь, вы научитесь, вы навык послушания. Аминь. Но это нормально. Ты не можешь быть полностью послушание, если тебе не нравится иногда пострадать. Или потерпеть. Просто что-то страдать. Просто дисциплинировать свою плоть. Аминь. Это норма. Если мы хотим ходить послушание, мы должны видеть, что иногда это будет через страдания, и я слушаю своего, буду слушаться. Я помню во время Второй мировой войны и во время коммунизма здесь, когда обнаружили верующие, как мы, да, коммунисты, они, либо коммунисты, либо, по-моему, коммунисты, эти верующие не хотели убивать фашистов, так? И была такая история. Их арестовали, советская армия, Красная армия их арестовала. Что почему вы не стреляете на врагов, вы, изменники или родины, и они хотели их убить. Они сказали, вы отречетесь от Иисуса. Они сказали, просто прокляни Иисуса, или мы тебя убьем. Одного все сказали, нет, я отрекаюсь от Иисуса. Либо советский родина, или Иисус. И один говорил, убейте меня лучше. И это командир убил остальных всех, которые отрекались от Иисуса. И он говорит, что ты, который говорит, что лучше меня убей, чем отрекаться от Иисуса. Ему сохранили жизнь, что на самом деле твоя вера. То есть он был готов принести страдания. Именно тогда Бог избавил его. Многие из нас, мы не хотим нести страдания, мы хотим обойти страдания. Тогда мы попадаем в страдания. А те, которые готовы нести страдания, Бог обходит их. Вы понимаете меня, да? Поэтому будь готов, не бойся. Просто говоришь, что я все равно ношу на себе язвы Иисуса, поэтому страдание для меня это такое дело. Готов. Что будет, то будет. Аминь. Это то, что говорится здесь. И даже Иисус так научился послушанию. И даже Павел говорит, 1 Коринфянам 9, 27, что я каждый день умерщвляю свою плоть. Аминь. Чтобы не проповедовал другим, а сам стал отвержен. А сам был отверженным. То есть он свою плоть умерщвлял каждый день. Он ставил свою плоть дисциплиной. Братья и сестры, вы слушаете меня? Прими решение, чтобы познать Иисуса. И это независимо от чего нужно пройти. Независимо, какие страдания его нужно участвовать. И независимо, через чего нужно пройти. So я все равно буду угождать Богу лучше. Давайте мы будем читать последнее место Писания. 1 Петра 4. Очень внимательно будем читать. 1 Петра 4. 1 Петра 4, первые 2 стиха. Итак, как Христос пострадал за нас плотью, то и вы вооружитесь той же мыслью. Ибо страдающий плотью перестает грешить. Алло? Видели? Страдающий за плотью перестает грешить. Вот почему Павел тогда сказал, я умерщвляю свою плоть. Каждый день. Потому что он знает, что тем меньше влияние плоть имеет надо мною,
tem Божий, я побеждаю над грехом. А если ты хочешь делать пир для твоей плоти, пускай плоть и берет все то, что он хочет, тогда ты будешь рабом плоти, а не праведности. Вот почему здесь говорит, что страдающие плоти перестают грешить. Чтобы остальное во плоти время жить уже не по человеческим похотам, а по воле Божьей. Аминь. Это то, что удивило нас, когда я с одним братом говорил. Я говорю, просто я поражен, когда я видел сестру Ольгу. Сегодня, мы дважды так говорили, вчера, сегодня. У нее тысячи долларов. Может быть больше, может быть миллионы долларов. Но все равно она смиренная. И если бы кто-то из вас имеет сотни тысяч долларов, вы бы пришли, вы бы заказали себе Кадиллак или какие-то что-то там, и жили бы в такой гостинице, самой большой в Киеве, и вы одели такие одежды, что уже 10 километров знают, что вот это она пришла. Потому что вы служите лучше, хочется прославиться плотью, хочется, чтобы обращать внимание, хочется, чтобы хвалить. А человек, который действительно духовный, человек, который действительно уже одержал победу над плотью, ему все равно. Он может так выглядеть, это ему не мешает. И он может так, вот так выглядеть, это тоже ему не мешает. Аминь. Вот что говорится, чтобы остальное нашей жизни здесь, во плоти время, жить уже не по человеческим похотам. Я могу иметь миллионы долларов, но все равно не жить по похоти. Алло. И я могу иметь только $10 и жить уже без зависимости от них. Похоти жить. Видите, где победа? Победа не на то, что не на деньгами, что я не bila, не осуждать себе отдельно. А иметь победу, чтобы это не привязано мою похот. Чтобы не служить деньгам уже, а царство Божие. Для царства Божие зарабатывать деньги. Для себя тоже, но я не служу. Чтобы остальное наше время здесь жить на земле, жить не служа плоти, на похотам, а жить по воле Божьей. Чудесное слово. Давайте читайте дальше. Не будем читать всю главу, но давайте прочтем 12 стиха. С 12 стиха. Это я, чтобы вы все внимательно слышали сейчас. Возлюбленные, это тебе и мне. Возлюбленные, огненные или огненного искушения для испытания вам посылаемого, не чуждайтесь. Как приключения для вас странного. Алло. Огненные испытания, которые нам посланы, мы не должны чуждаться от них. Потому что это не странно, это не что-то странное. Мы должны это все принимать нормально. Но как вы участвуете в Христове страдании, радуйтесь. Алло? Участвуя в Христове страдании, что нужно делать? То есть то, что называется Христовое страдание. Мы должны участвовать в нем. И в этом должны радоваться. Радуйтесь, да, и в явлении славы Его возрадуйтесь. И восторжествуйте. То есть, если придется участвовать в Его страдании, мы радуемся. А если даже придется участвовать в Его славе, когда все хорошо, все великолепно, мы торжествуем то же самое. Все равно. То есть, получается, что мы радуемся во все обстоятельства. Когда плохо, очень плохо, мы радуемся все равно. Когда хорошо, очень хорошо, все равно мы радуемся. Мы не зависимы от этих вещей. Видите? Я принимаю это нормально. Даже в явлении славы Его, я восторжествую. 14 стих. Если злословие, вот что надо, на что надо обращать внимание. Если злословят вас за имя Христова, то вы блаженны. Но только если вас злословят или ругают за имя Христова, только тогда вы блаженны. Ибо Дух славы, Дух Божий почивает на вас. Теми Он хулится, а вами прославляется. Только бы, слышите, только бы не пострадал кто из вас, как убийца, или вор, или злодей, или как
pasiagaishi na shujoje. Вот. Нельзя воз так посадать, а за имя Иисуса можно и нужно даже. А если как христианин страдаете, то не стыдись, но прославляй Бога за такую участь. Это мне нравится. Я не знаю у вас. Вам не очень нравится? Вы знаете, почему я это считал? Потому что очень многие часто думают, что христианство это только розовая жизнь. Даже копейки не сможешь зарабатывать без каких-то неудобств и неприятностей. Но ты должен в том-то и дело преодолевать. И знаешь, во Христе Иисуса я больше этого. Иисус уже пострадал за меня. И если Он такой понес за меня, тем более я за Него все угодно понесу. Аминь. И вот таким образом Иисус формирует ваш характер. Кто любит пить сок? Вот у меня сок здесь, я пью сок. Но кто из вас знает, что Бог вот не дождем не посылает сок с неба? Что Бог дал нам? Фрукты. Бог дал нам фрукты. И когда фрукты или апельсин, допустим, когда мы видим его, он выглядит хорошо, да? Апельсин, такой красивый. Но чтобы получить оттуда сок, нужно давить, нажать и так далее. Вот, точно таким же образом, братья и сестры, мы с вами имеем столько соков, хорошие такие соки в себе, хорошие вещи, дать людям пить, но нужно иногда, чтобы эти давления, эти страдания, чтобы они давили. Без давления сок не выйдет. Не получишь. Вот. Поэтому очень многие хорошие качества в нас, очень много полезных вещей, которые Бог хочет осуществлять через нас. Поэтому необходимо, даже нам на пользу идет эти все давления, эти все притеснения. Слава Богу, все ненужное видеть, мы выбросим. А сок останется. Аминь. Римлянам 8:18. Римлянам 8:18 можно не открыть, я сам открывал. Я уже вам сказал, что то было последнее. Ибо думаю, что нынешние времена, в нынешние временные страдания ничего не стоят. В сравнении с той славой, которая откроется в нас. Видите, нынешние временные страдания ничего не стоят. В сравнении с той славой, которая откроется в нас. Потому что когда мы страдаем в плоти за Иисуса, смерть Его, таким образом, смерть Его проявляется в нашей плоти. О чем я проповедовал сегодня? Смерть Иисуса в нашем теле. Чтобы познать Его и силу Его воскресения. Участие в страданиях Его преобразует смерть Его. Скажи, подними свои руки, скажи, Иисус, Господь, я отдаю тебе полностью. И все, что надо. Если нужно страдать за тебя, если нужно, я буду радоваться, я хочу тебе познать, чтобы познать Его и силу Его воскресения. Поговори с Богом, что ты хочешь Его познать. Поговори с Ним. Подними свои руки, поговори с Богом, что, Господь, я хочу тебе познать и силу Твоего воскресения. Поговори с Ним, что, Господь, не важно, через чего я буду проходить. Не важно, какие страдания на пути. Не важно, что лежит на пути. Не важно, какие давления, какие гонения. Господь, я хочу Тебе познать и силу Твоего воскресения. Участвовать в Твоих страданиях, Господь. Я хочу уметь участвовать в Твоих страданиях. Научи меня участвовать и уметь не роптать, не жаловаться, но нести это с радостью участвовать в Твоих страданиях и сообразоваться своей смертью, как Павел, как Петр. Господь, помоги мне, Господь, быть качественным верующим, который будет жить Тебя и будет познавать Тебя больше и больше. Подними свои руки, молись Богу, поговори с Богом о Твоей жизни и об обстоятельствах Твоей жизни. Во имя Иисуса Христа. Господь, мы отдаем себе в Твои руки. Ты умер за нас, Ты заплатил цену за наши жизни. Ибо жизнь, которая у нас есть сейчас, уже не наша, но Твоя. Господь, каждый из нас, мы отдаем свою жизнь Тебе. Возьми нас, употреби нас, используй нас, так как Тебе угодно, как хочешь, Господь, веди нас, прославь Твое имя.
нашей жизни. Господь, чтобы мы не суждались, чтобы мы не считали странны Христовые страдания, но чтобы мы могли с достоинством участвовать в своих страданиях, в своих испытаниях, которые идут на нас, чтобы мы могли нести их и пройти через них, Господь. Господь, укрепи каждого человека, кто сейчас проходит через какие-то испытания, через какие-то страдания. Укрепи и дай силу, чтобы они могли, наоборот, радостью преодолевать все препятствия, все атаки дьявольские во имя Иисуса. Мы запрещаем всякие дела дьявола, мы запрещаем всякие атаки его, мы запрещаем всякие его давления на нас во имя Иисуса Христа. И, Господь, мы просим, чтобы ты дал нам выход с этой ситуации. Во имя Иисуса, слава Тебе, Господь, чтобы мы могли познать Тебя и сообразоваться со своей смертью.